Снимайте маски. Бежим. Скорее. Возьми девочек. Нет, нет. Только двоих. Чтобы они рассказали всему миру, как мы бросили весь салон умирать? Умоляю. Нет, Мэйв, нет. А ну назад! Все назад! Отошли! А ну назад нахуй, не то прожгу насквозь! Всех тут, суки, пополам распилю! Сидеть! Уходим! Нет, Мэйв, нет! Простите.